Всем привет! Вы на канале Виктория Геймс 39. Сегодня я иду в лесу. Ой, блин. Я тут одна. Может быть, сейчас моя знакомая придет. Может быть, но я этого не знаю. Смотрите. Ну, мне уже чуть-чуть холодно. Я тут углем накрасилась. Сделала себя индейцем. О, смотрите, как красиво. О, красота. Пенечек. Там еще какие-то деревья. Короче, сегодня я буду просто ходить. Мои родители наверху. Я вот откуда? Где-то там, где-то там. Я, короче, здесь. Тут, смотрите, уже кто-то разжигал костер. Круто! Смотрите, здесь дырка. Посмотрите внимательно. Здесь дырка. И вдруг ее уже нету. Да, шутка, я просто вот так стояла, потом перешла сюда. Все. Ой, я туда не пойду, мне страшно. Там. Я сейчас покажу, где мы устроились. Сейчас я пойду. У меня там подружка, честно говоря, плачет чуть-чуть. Ну, сейчас я ее успокою. И мы покажем, где мы устроились. Кажется, я ее слышу. Ладно, я пойду и к вам вернусь, когда приду. Вот я уже иду. Вот там, я напомню, я была. Вот. Сейчас я иду по тропиночке. А нам вот туда. Вот, тетя. Нам вот туда. Вот мы устроились там. Устроились, да. Иду. Еще там какие-то всякие штуки. Вот мы устроились тут. Тут круто. Мне нравится. Небо. Такое небо крутое. Ну, мы пошли смотреть муравьев. Ко мне присоединилась подружка. Присоединилась. А ну, помаши всем. Ее зовут Соня. Мы сейчас идем вот сюда. Ну, мы вообще устроились на конечной. Там уже дальше есть, ну, там вот выезд. А вот здесь вот уже конечная. Сейчас мы вам покажем математику. Вот тут осы. Главное не попасться на клещей. Как сказала каким тоном. Там вообще. Ой, кто любит цветочки, напишите в комментариях. Здесь где-то должна быть математика. Что-то мы математику не нашли. Ну, значит, будет так. Кто-то вырвал тут. Это факт. Ну, сейчас мы вам покажем муравейник. Там. Вот там. Вы говорите, тут никого нету? Математика. Сейчас мы математику уже нашли. Ну, не нашли, а нашла моя Лена. Соня. Лена. Господи. Вот, смотрите. Какая красотка. Ну, а это еще цветочек, наверное. Круто. Так, пошлите. Мы уже как бы сидим, и уже там солнце заходит, поэтому мы уже... Это закат начинается, мы уже где-то на закате. Мы приехали только... Смотрите, тут они шебуршатся, но уже не так, как тогда. Вот, посмотрите поближе. А давайте... Все. Так, а внутри у нас королева, ребятки. Да, представляете? Тут классно. Ладно. Так, смотрите. Смотрите, они что-то тащат, что-то там делают. Что-то роются. Это круто. Смотрите. Ага, и у них еще вот такой мостик. Где-то я поставлю. Тут у них такое жилище прям вообще крутизна. Целый
целый здоровый, огроменный пень. Но это даже не пень, а что-то больше, чем пень. Мы намазались, мы чумазики. Это у нас уголь. Я вначале говорила. Я тоже такая. Вся чумасенькая. Там реально внутри где-то раскопаться, если разрушить все это. Но мы это не будем делать. То там будет королева. Ну, смотрите, вот что это такое? ребята, сидит. Да, я тоже так сказала уже. Смотрите, что вот это такое. Это что такое? Если вы это знаете, подпишитесь на канал. Ну, в любом случае надо подписаться на канал. Да, Я за вами слежу. И Слежу в оба. скажите, что вот это же штука. В оба слежу. В оба. Слежу за вами. Надо подписаться обязательно. Так, мы смотрим за ними. Они тут вошкаются везде. Ну ладно, муравьев мы посмотрели. Это круто. Ну, мы идем по траве. Только Тут она не длинная? По траве, ребят, потому что тут клещи. Что-то мы родители не. Ну, тут-то небольшая трава. Я хочу посмотреть на поле. Смотрите, там поле или что-то другое. Это там поле или что-то другое? Вот в чем вопрос. Смотрите, какая красота. Вот это конечная леса. А дальше какая красота. Круто. Беззубый человек. Как смешно. Блин, почему идем? Бежим! Мы испугались шмеля, мы бежим. Мы прям делаем рун. Давайте пойдем туда. Там оттуда мужчина с женщиной вышли. Куда они ходили? Вот в чем вопрос. Два вопроса. Пишите в комментариях, кому страшно. Нет, не страшно. Мне не страшно. Куда они ходили? Как они могли? Куда они ходили, блин? Может, они вот сюда ходили? Ей страшно. Ник, давай пойдем. Осмотрим ножки. Меня мама специально заставила одеть белые колготки, чтобы на них было все видно. Так, ладно, пойдемте в то место, куда я сначала ходила. Без Сони. Блин, что там у меня чешется? Господи, беги вперед. Ну, не быстро беги. Иди. Вы тут видите вот такие елки? Это, наверное, сосны даже. Или елки. Еще раз напишите в комментариях, что это. Мне кажется, это сосна. Напишите в комментариях, кто прав, Вика или я. И напишите, что это за дерево, если вы знаете. Да. Я хочу вам сказать, чтобы вы подписались на канал Диана Play. Это канал моей подруги. Там очень, наверное, много интересного. Ну, да, так и есть. Она просто не смотрит этот канал, а я смотрю. Она моя подруга. подруга. Вообще не уходит в Ютубе этот канал, поэтому я его не смотрю, даже его не. Кстати, это все по-английски с большой буквы. Диана с большой, Play с маленькой. И на мой канал тоже подпишитесь. И на мой. Да. Тоже. Если вы его, кстати, смотрите. Только я его смотрю. Так, итак, смотрите, вот мы там сидим, вот туда мы ходили. Тише, молчать все. И сейчас я, помните, вот сюда ходила. Ребята, подпишитесь на мой канал, если он знает. И там самое первое видео, как бы песня, там она очень крутая, посмотрите его. Опа. Я потом еще что-то выложу. Да, мы можем выложить что-нибудь. Смотрите, вот там вот люди были. Ну, и они уехали? ушли. Уже уехали, да. Ну, Мы тут, по-моему, одни.
Ну, давайте с моей же знакомой спустимся вниз Нам опять. как-то страшно, потому что... Ну да, мы здесь уже были, я вам фокус-покус в кавычках показывала. Это, ребята, это не фокус. Я просто знаю, Вика, я им уже она рассказывала. там увидела, я прошла, и вот такой фокус был. Он не такой. Да, прошла. вот эту яму, и я прошла. Ну, Ну да, это не такой. смотрите, мы пойдем дальше. Сикотно. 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 Я уже Давай не писаю. будем в глубокую часть. Смотрите, тут как будто горка. Ну да, действительно, нам нельзя. Что? Смотри, тут какая-то дырка. Может, шмель рыл? Вот, посмотрите там, что... Ой, круто. Вон. Птички поют. Смотрите, как тут круто. Офигеть. Это очень... Вот смотрите, вот глазами моими снимаю. Да. Наверх. Вверх. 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 Что за макака тут? Макака. Ну вот, кто был в лесу Ушакова, это вот здесь, мы в Ушакова. И кто вообще в Калининграде живет? Да, или кто-то у вас где-то в каком-то городе кто-то живет, обязательно сюда прилетите. Прилетите, ну, вряд ли кто-то сюда может прилететь. Наверное, скорее всего, приехать. Допустим, кто-то в Москве живет. Ну вот тут очень круто, ребята. И, кстати, я хочу передать... А вот наконечный очень круто. Да, хорошо. Я хочу передать привет моей подруге Алене. Привет, Аленка. Давай привет тоже передавай. Привет. Хорошо. Так, привет моему другу Лёше. Давай. Привет. И привет моей подруге Даше Ершовой. Давай. Привет. Вот. Этим 3 людям большой-большой привет. И спасибо огромное, что они смотрят мой канал. И являются подписчиками. И это круто. Так, идем. А мы идем, наверное, уже заканчивать видео. Всем пока-пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. И поставьте много лайков. Да. Лайк, лайк, лайк. Всем пока. Пока-пока.